Краснодарском крае мужчина намеренно заражал своих любовниц ВИЧ-инфекцией. 43-летний житель уже давно находился в ВИЧ-статусе, но это не мешало ему постоянно заниматься незащищенным сексом с женщинами. Мужчина заявил, что таким образом мстит доверчивым спутницам и изменщицам. Одна дама, узнав о болезни кавалера, подала на него в суд. Начинается сезон отпусков. Будьте бдительны и не теряйте голову. Анатомия жизни. Больше интересных фактов в нашем телеграм-канале.